Итак, 20 ноября этого года, буквально три дня назад, скончался великий актер Валерий Гаркалин. Самый известный фильм Ширли Мырли, в котором он снимался. Нет ни одного человека на, в России, который хоть раз не видел этот интересный фильмец. И вот остальные актеры, Фильм о Ширли-Мерли решили провести вечер памяти Гаркалина. Да. Даже же проведем вечер памяти? Или Финляндия. Финляндия. Так, может быть, Южный Судан. Нет, это Истерн-Экватория. Да, в Южном Судане. Так, Восточная Экватория восточная южного, южного Судана. Или Ливан. Ух ты. Так, а может это... И Западный Тимур. и Восточный Тимур. Восточный Тимур. Так, ну -с... Сейчас узнаем, где же пройдет вечер памяти великого актера Валерия Гаркалина. Вам помогут... Шерлок Холмс и доктор Ватсон. Так, так, Холмс, как же мы можем помочь этим актерам? Я знаю, Ватсон. Элементарно, Ватсон, элементарно. Пройдем по книжкам, найдем подсказки, потом позовем главного эксперта и все узнаем. Ладно. Холмс. У вас всегда все так легко получается. Ну так, я же великий сыщик. И даже других я собрал. Помощников. Ого. Персонажи из порту. Ух ты, ребята! Давай-ка! Давай-ка мы с вами вместе все отправимся вокруг света и поищем, поищем страну, О как никак мы в порту. Так сядем мы на корабль, так и поплывем прямиком в Гельсинки, Финляндию. На пароме тоже можно туда сесть. И можно на поробе, но мы поедем на кораблике в Финляндию. Первый... Да, первый бал. Так. Идем дальше. Какой-то люди. Какой-то люди. Я мистер Фикс. Есть ли у меня план? Есть. Конечно, есть план. Паспорту тоже есть. Ты будешь учить азбуку. Ладно. А вы следите, чтобы мы не врезались в какую-нибудь скалу или айсберг. Ладно. Ф Флаг. Флаг Финляндии. Второй балл. Флаг. Запаска. Флаг. Южный сюда. Ю. Флаг. Уиджи. Флаг. Итальянец. Не, не подходит Италия у нас тут. Вертолет. О! Вертолет Восточного Тимура летит. Да. Всех актеров он туда отвезет. А мы отправляемся в путешествие 80 дней вокруг света. Если что, звоните. Пшу, папай. О, моряк, папай. Ой, круто! Хе -хе -хе. Так, что вам нужен корабль, да? Да. Я сейчас разберусь с пиратами. Сейчас мы быстро. Сейчас пиратов. Покушал шпината и, и подерусь. Да. Так? Ням, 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 ням. Э, что это сейчас, Савель? Папа идет. Он выпил шпината. Бежим отсюда, полный пират! Ха-ха-ха, <свист> я заряжаю пушку! Да, потонул корабль. А -а -а. Спасибо за этого попая! Мы находимся на да? Восточном Тиморе! Так, второй балл! Ха-ха! <свист> Да не свидите, не получилось сохранить корабль, зато пиратов не будет в вашем пути. Рекен Вок. Представляете? Представляете, вся слава моей мультяшной героине. А я же живу, я же на, на, на самом деле существую! Ну мальчик. да. Мальчик. Ку-ку. Ку-ку. Есть ли тут мальчик? Есть. Ку-ку. Привет, малыш. Я не малыш, я ботаник. Малыш в Карлсоне живет. Ну помоги бабушке, пожалуйста. Ты не бабушка, ты няня малыша. Фу, как некультурно выражаться. Я же все-таки старая девушка. И домохозяйка. Да. Ну, старых людей нужно уважать и помогать им. Тебя, ботаник, никто этому не учил? Учила. Моя мама даже учила. Ладно. Помогу Поехали. я. Вертолет. Вертолет. Третий балл, восточный тимон. Луна. Зонд. Ок фотоаппарат. О, фотографируйте меня. И телевидение где приедет. Да, о, круто. Финляндия, третий бал. Так. Моряк. Так, ребятушки. Так, ребятушки, куда же мы поплывем? В Антарктиду. А может не надо? Там холодно. Там, там холодно. Там все замерзнут. У -у. Ну, тогда попробуйте найти подсказку в этой книжке. Ф. Фея. Феи не помогут. Я не верю в волшебство. Юнга. Кто из нас Юнга на нашем батискафе? Только не я, ты будешь. Ну ладно, Юнга, так Юнга. Эль. Южный Судан. Леопольд. Леопольд. Я вижу кошек. Волк. волк. Лучше волк, чем кошка. Ну ладно, нашли вы там подсказку одну, полетели дальше. Бабка Ёшка, выгляди в окошко. <свист> бабка Ёшка, выгляди в окошко. Ну я буду танцевать. Эй, э, что за маскарад такой тут устроили? Это, а, Б... это я, Бабка Ёшка. Я просто частушки пела. Я, я Баба Яга. Снимай свою маску! Маскарад еще рано, через месяц будет маскарад. Ну, ну я живая, баба яга. Я... Что ты тут мне меришь, старуха? Не бывает баба яга. Баба яга в сказках только бывает. Например, она была в летучем корабле и все. морозов тоже не бывает, ясно? Что? Я, да я же живу, я же живу, вот, вот. На Финляндии. Там даже село есть, где можно посетить и посмотреть, где я живу, и получить подарки. Фу, баба яга, никаких подарков тебе не будет. Эх, хам, эх, Дед Мороз, хам. Ничего, я, я Кощеюшку пошлю, он все подарки заберет. <къем> да, это баба яга. Да разбудился свои частушки Деду Морозу. Ах да, кстати, помню, говорил, что я буду в этом видео. Запомнили? Ну да ладно. Я прибыл и сегодня, потому что я слышал, что Валерий Гаркалин умер, к сожалению. Я плачу в ним. Потому что он, он, любимый, мой любимый актер был так когда-то. Он снимал еще фильм для Ширли Мэрли. Ширли -мыли» мой любимый фильм, кстати. И некоторые актеры наверное, живы, кроме Гаркалина, потому что он умер. Правильно, кот в сапогах? Правильно, Кнайфик. Я тебя отправлю в Восточного Тимора. И принесите ко мне гроб и Гаркалина, Кнайфик, когда ты будешь тут. Да, будем нести.

Номер, песня пятая. Милленок и черепанка. На солнышке и Кизу. И на Так что отправляйтесь там, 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 где можно. Там, где, где можно, там, где, где солнечно, нет. короче, фабрика. Вот, южный Судан например. Да. Хотя это истинная экватория. Ну там экватор, это же самое <laughs>, жаркое место на свете. Экватор. Так, южный сюда третий балл. Так, дружище. <laughs> я тебе обещал рассказать про Македонского. <laughs>. Да, давайте, Шерлок, рассказывайте. Ну, рассказывай. Как я его ну. разоблачил. <laughs> Он был суп, суперрыцарем, он сражался, убивал своих врагов, все деньги себе забирал и садился на трон и правил всем миром. И все это благодаря его черного коня. Да, это был его талисман. Черный конь. И я догадался, в чем сила македонского. Черные страны, пожалуйста. <свят> так, восточный Тимур. Так, четвертый балл. Эква... Истер-экватория. Южный Судан получает... У нас тоже четвертый балл. <свят> вот так. <свят> Ватсон.

отправляемся на поиски зайки. Надо его спасти. Зайка? Я нашел, где зайка находится. В Восточном Тиморе. Переморем с пиратами застрял. Пятый бал. Так. Так а не послушать ли нам какую-нибудь песенку, а, господа? Как ты думаешь, Фикс, есть ли у тебя план? Есть. Есть у меня план. Слушаем песню. Паспорту сосчитай, сколько нас? Вы трое. Песня номер три. Я дарю прохожим, если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Между прочим, это мы переживем. Но посмотрите, какой у меня классный бантик! Твёрдый, алого цвета бантик. Ищем. Алый от в флагах. Есть у нас алый где-нибудь? Восточный Тимур. Шестой балл получает. О, ну, мы продолжаем свое путешествие. Как-никак у нас 80 дней вокруг света. Все, мы по -по -по дальше пошли. О, Папайо! Хе -хе. Так, ну чем, чем я еще могу заняться? Азбукой займись, попай. Ха, ну легко. Ха -ха. Да, погоди, сейчас пилатов покушаю, чтобы у меня мозг появился. Ах, я готов. В... Волк. Виноград. Волк. Лук. Лиса. Лиса. Ю... Юла. Юла. Юбка. Флаг, фиалка, О, флаг Фин Финляндии, и фиалки тоже у нас такие. Ладно, тогда Финляндия. Пятый балл. Куку! Куку! -ку. Есть тут кто, кто может помочь? Куку! -ку. Мы! Ух ты! Смотри, это же из Карлсона Фрекенбок. Я не Фрекенбок, я настоящая. Это он, рисованная Фрекенбок. Да все равно, бабушки, поможем мы вам. Ф флажок. флажок. Флаг Финляндии. Шестой балл. Юлий Додуралист. Да, нам очень нравится природа. Южный Судан. Пятый балл. Лошадка. лошадка. О, на лошадке покататься. Эй, я тоже хочу. Боюсь, вас не выдержит лошадка. Чего? Фу, как некультурно. Выроби. А еще девочки считаются. Фу, как некультурно. так -с. Ну что, ребята, наверное, надо нам наверное, надо вас отправить куда-нибудь. Так, Бантаксиду вы не хотите? Ну, может, тогда на ферму куда-нибудь смахнем. Посмотрим, что же у нас находится на ферме. О! Давай! Какие животные у нас живут на ферме. Мой родственник! Охраняет ферму. О, круто. Кто, какие еще там животные есть. <свист> Лошади. Круто. Еще... <свист> да, молочко дают коровы. Очень вкусно. Я ням, -ням, ням помню свое детство. Ах, ну и где же эта ферма находится у нас? Льва. В Ливане. Так, третий балл. Ладно. Так, садитесь в батискаф. Полетели в Ливан. Все. Ну, баба Ёшка. Бабка Ёшка, выгляни в окошко. Так, бабка, вообще-то у нас актер умер. Вечер памяти, а не ве вечер... Э ухи. Э да. как Кнаев Кнайф говорил, Кнайф очень сильно плакал за Горкалина. А давай мы эту бабу Яку засадим в корабль и отправим на нее, дай остров куда-нибудь. Эй, не надо! Надо, надо, бабушка. Будешь ждать, как, как, печь, как когда не и, надо печь. и, Иди, ты буди Деду Морозу. Да. Так что пока. Пошла вон, баба <соспорожда> Я буду вместо этой бабы помогать вам. Давай. О, ну, нафиг умный, нафиг знает азбуку. <соспорожда> Волк. Волк гонится за зайцем на велосипеде. Леопольд. Леопольд ловит бабочек на лыжайке. Ю, Юнга. О, Юнга Джим увидел на ю, юге остров сокровищ. Да, остров Восточный Тимур. Седьмой балл. Вообще-то Южный Судан балл получает. Тоже давай шестой балл. И фея. Фея превратила тыкву в карету с фонариками. Ух ну, ты. я же объект, я в сказках не верю просто. Поэтому Золушку и знаю только. Да, ну дай мы спросим, Золушка. А, -а, а, живой Обжект. А -а -а. ты, Золушка, подожди меня. Блин, Золушка испугалась от меня. И убежала Думала в... И она убежала в Восточный Тимор с принцем вместе. Потому что Золушка боится меня. Да, ну ладно. это Восьмой Балк. Восточный Тимор. <свист> вот. А, Ватсон, ой, Холмс, а, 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 какие еще занятные истории вы знаете? Я знаю собаку Баскервилей. Да. Да. У нас еще есть история про коготь тигра. Вот да. тигр А про динозавров есть что-нибудь? Есть, вот они. Есть у нас и про динозавров, про их рычание. Ого. Круто. Пойдем, Школмс, расскажите вы мне.

прямо вас отправит в Восточного Тимура. Девятый балл. <звучит> Лев. Ах, нет, туда не надо к львам. Юва. Фея. Добрая фея. <свечит> так. Фикс, если у вас план, что mm. делать сейчас? Да, надо спросить у помощи другого. Да, паспорту. Но там животные. И а? заяц смеется над нами, Он Смеется над нами, над нашими шляпами, наверное. Да. Mm. Yeah. Фикс, если у вас план? Есть! Надо остановить зайца с волком! Ну, заяц! Ну, Все. Да, и найти подсказ... подсказку, где... где парень в шляпе. Во! Мы опаздываем вокруг света. Мы... За До 80 дней нам надо успеть. Так. Все, полетели. О -хо. Ну что? Главный эксперт поддан. Главный эксперт подан. Да, ладно. Посмотрим. Что же у нас сегодня за главный эксперт? Главный эксперт у нас... Я! Это я! Марку. Привет, Привет. это мое появление лица. Наконец-то мое в лицо увидели. И... Агда, кнайфик, И скажи про меня. Это мой YouTube канал. Кнайф мне нравится мое лицо. Да, Кнайфик, тебе нравится мое лицо. Да, и новая призора тебе... у тебя сегодня. Да-да-да. Кнайфы и... вот и покажи, что у тебя. Ну что? Такое в стране проведем вечер памяти актера Валенти... Валерия Гаркалина. Я и Кнайф отправляю вот туда, в Тимур Лесте. Тимур Лесте. Или восточный Тимур. Эй, а тут красивенько. Вау, статуя тут тоже есть. вечер памяти актера Варелия Гаркалина И другие актеры Шимурли будут отмечать вечер памяти Гаркалина в Восточного Тимура, в городе Дилии.